You are sitting in the classroom and you are trying to answer your question. At this time, your friend is standing on the other side of the door and is sending you some messages on the page. This message is the answer for your question. Well, usually the teachers don't notice it or try not to notice it. So actually, it's okay. Хорошо подсвечено. Перед экзаменами. Очень страшно, просто безумно. Я рад, что сейчас вы читаете журналистику. Не мешай, потом подумают, что у нас не топят. At this period of time, the share of the long messages is much higher. Normally, a message which is longer than 200, 300 characters is very rare. And during the exam period, we have a lot of these messages and even larger messages, like over 1,000 characters. Там еще есть вот такая, можно сказать, вставная новелла «Батюшки». Используют технические новинки, какие только возможно. Вполне естественно. Это очень хорошо, что у них голова варит, они не делают просто по накатанному пути не идут. Другое дело, что шпаргалки не нужны, в каком бы то ни было виде. А так, в принципе, очень хорошо.